Вая, какое счастье плоть свою смирить перед Творцом, колени преклоняя. Какое счастье с Богом говорить, к небесному душою прикасаясь, и скорбь, и радость пополам делить, и получать прощение тут же, каясь. Какое счастье с Богом говорить, с благоговением обращаясь, Отче, и сил, и благ, и милости просить, но все ж не как мы, а как Бог наш хочет. Какое счастье с Богом говорить, как дочь с отцом, спроста и откровенно, и не смущаясь, слезы боли лить, ведь Он поймет, утешит непременно. Какое счастье перед Богом жить и предвкушать небесные беседы. Давайте чаще с Богом говорить, где есть молитвы, будут и победы. Аминь.